Здравствуйте. Разрешите, уважаемые участники и гости, поприветствовать вас на открытии 10-го юбилейного международного турнира по боксу среди элитной памяти. Этот турнир был возобновлен усилиями Федерации областной три года назад. Цель данного турнира – почить память тех боксеров и тренеров, спортсменов, которые внесли весомый вклад в развитии как Херсонского бокса, так и бокса в Украине в целом. К сожалению, за последний год от нас ушли еще два человека, которые связали свою жизнь с боксом. Это Цеханевич Виталий Николаевич и Гаценко Николай Иванович. Наши великие причастники были бы рады, чтобы их родной вид спорта, бокс, продолжал развиваться. Поэтому, естественно, второй целью нашего турнира есть популяризация бокса и третье продолжая это повесть перспективных боксеров на будущее разрешите всех вас поблагодарить наших гостей из города Тирасполь, которые смогли приехать к нам в гости и с уважением к вам чтобы чтобы вы все понимали о чем мы говорим рабочими турнира будет именно русский к сожалению, гости из Беларуси не смогли приехать по разным причинам. Перед тем, как продолжить открытие нашего юбилейного турнира, прошу вас всех почтить память ушедших спортсменов, тренеров. Минутой молчания.